Люблю я поезд, стук колес, его спокойное движение. Нет, кроме шуток, я всерьез, то лучший вид передвижения. Не устаешь смотреть в окно, бегут деревья, ты мечтаешь, о чем-то думаешь своем и где-то мыслями витаешь. А поезд все себе бежит, столбы мелькают и посадки, и время как-никак летит. Леса, поля, поляны, грядки — все проплывает мимо нас. Пейзажи дивные природы, дорог переплетения, трасс, дожди и тучи, непогода. А в поезде тепло, уют, ничто тебе не докучает. Лишь мирно граждане снуют, а поезд плавно все качает. Тут и постель вам, и ночлег, СВ, купе, плацкарт-вагоны. Люблю я поезд с детских лет, ЖД вокзалы и перроны.